Мусор секонд-хенда, всего лишь одна пара ебучего старья. Made in Korea. И еще есть на Люксе за 550 гривен вот такие копы. Вот Nike Mercurial. 41 размер, хорошее состояние. Если кто-то мне что-то сверху накинет, то может быть и куплю. Жду, короче, предложений. В общем, по этим Nike, блядь, этим, господи, Адидасам. Винтаж. Старье старьем. К сожалению, размер маленький, 39, но сделаны в Корее. Да, 39. Самое охуенное, что для им сколько? Лет 40, блядь, 40 с копейками. Они не расклеиваются. Смотрите, нахуй. Все держится, блядь. Нихуя не отклеивается. Видите? Пиздец. Вот это раньше клей был охуенный. Не то, что, ну, знай, как говно клей. Но в Адиках раньше охуеннейший был клей. Шо, блядь? Просто покажу, как они выглядят, старье ебаное. Не знаю, может кому-то нахуй будет нужны. Ой, блядь. Боже, голова, блядь, не работает. Может кому-то будут и нужны. Такое себе состояние.